Всем привет! Сегодня будет видеоурок по восстановлению корпуса воздушного фильтра. Материал полипропилен плюс ГФ, то есть стекловолокно. Схема работы данных повреждений такая. Значит, либо вырезаем кусок из какого-нибудь другого воздушного фильтра, ну, любой кусок пластмассы полипропилен, то есть кусок бампера можно. И обкладываем все это нашими материалами. Либо то можно восстановить нашими материалами саму стенку и потом их же обложить. Сейчас я на этом уроке покажу, как без донора сделать чисто нашими материалами. Предварительно зачистили все границы. Паяльник устанавливаем на температуру, при которой плавит пластик, но дым не идет. И начинаем прихватывать. Начинаем прихватывать края трещины, чтобы не мешалось, чтобы не легалось, не болталось, чтобы сошлось хорошо. То есть ставим паяльник и проваливаем туда расплав с краев. Ставим и проваливаем. Трещину надо сводить максимально точно. Это влияет на геометрию, чтобы не было щелей. Так, затем, значит, берем электрод группы С, широкий, зачищаем его с двух сторон и подрезаем его по форме, чтобы примерно повторить. Примерно. В целях экономии электродов можно просто взять куски старых бамперов или корпусов фильтров где-нибудь на свалке подобрать. Главное, чтобы там тоже была маркировка полипропилен. И прихватываем его сюда.
Ну вот и все, готово. Подписывайтесь на канал. У нас скоро выйдет серия видеоуроков. Ну, о теории по ремонту пластмасс. Именно про ручную сварку, то есть, которую мы, собственно, и делаем. Я вам расскажу разницу между экструзионной гранулой и литьевой. Вот. Там есть кое-какие моменты.